Мне вас не жаль, года весны моей, прошедшие в мечтах любви напрасной. Мне вас не жаль, о таинство ночей, пропетые цивницей сладострастной. Мне вас не жаль, неверные друзья, венки перов и чаши круговые. Мне вас не жаль, изменницы молодые, задумчивые. Перов чуждаюсь я. Но где же вы, минуты умиления, молодых надежд, сердечной тишины? Где прежний жар и слезы вдохновения? Придите вновь, года моей. Кто волны вас остановил, кто оковал ваш бег могучий, кто в пруд безмолвный и дремучий поток мятежный обратил, чей жезл волшебный поразил во мне надежду, скорбь и радость, и душу бурную, и младость дремотой лени усыпил. Взыграйте ж ветры, взройте воды, разрушьте гибельный оплот. Где ты, гроза, символ свободы, промчись поверх невольных вод. Завидую тебе, питомец моря смелый, под сенью парусов и в бурях посиделый. В свободной пристани давно ли ты достиг? Давно ли тишины вкусил отрадный миг? И вновь тебя зовут заманчивые волны. Дай руку, в нас сердца единой страстью полны. Для ветра дальнего, для отдаленных стран оставим берега Европы обветшалой. Ищу стихи других, земли жилец усталый. Приветствую тебя, свободный океан. Морей красавец окрыленный, тебя зову, плыви, плыви, и сохрани залог бесценный. Мольбам, надеждам и любви ты ветер, утренним дыханием счастливый парус напрягай, волны внезапным колыханием ее груди не утомляй. Ты видел деву на скале, в одежде белой над волнами, когда, бушуя в бурной мгле, играло море с берегами, когда луч молнии озарял ее всечасно блеском алым,
и ветер бился и играл с ее воздушным покрывалом. Прекрасно море в бурной мгле, и небо в блесках без лазури. Но верь мне, дева на скале прекрасней волн небес и бурь. Не стану я жалеть о розах, увядших с легкой весной. Мне милый виноград на лозах, созревший в кистях под горой. Краса моей долины злачной, отрада осени золотой, продолговатый и прозрачный, как персты девы молодой. Цветок, засохший, безуханный, забытый в книжке вижу я. И вот уже мечтою странно душа наполнилась моя. Где цвел, когда, какой весною, и долго ли цвел, и сорван кем, чужой, знакомой ли рукою, и положен сюда, зачем, на память тайного ли свидания, или разлуки роковой, или одинокого гуляния. Тиши полей в тени лесной, и жив ли тот, и та, жива ли, и нынче где их уголок, или уже они увяли, как сей неведомый цветок. В одни гонения, в одни раскаяния, волнения. Ты в день печали был мне дан, когда подымет океан вокруг меня валы ревучи, когда грозою грянут тучи. Храни меня, мой талисман, в уединении чуждых стран, на лоне скучного покоя, в тревоге пламенного боя. Храни меня, мой талисман, священный, сладостный обман, души волшебное светило. Оно сокрылось, изменило. Храни меня, мой талисман, пускай же век сердечных ран не растравит воспоминаний. Прощай, надежда, спи, желание, храни меня, мой талисман. Если жизнь тебя обманет, не печалься, не сердись, в день уныния смирись, день веселья верь, настанет. Сердце в будущем живет, настоящее уныло. Все мгновенно, все пройдет. Что пройдет, то будет мир.